рождается в сердце любовь к Богу, настоящее духовное счастье. Можете сами попробовать. Меня зовут, мое духовное имя Ямуна Дживана Дас. Ямуна Джива. Да, Ямуна Дживана Дас. То есть мужское имя это Максим, если кому сложно, что у нас дают святые имена Бога, то есть непосвящение. Это отдельная история. Всегда тебе прощение. Спасибо, спасибо вам, спасибо. Оператор, можно нас попробовать? Еще. Скажите, что вы знаете о этой, так сказать, религии? Ничего, лично я ничего. Только первый раз посмотрела. Ну и такое. Ну вообще сейчас нет. Да, и Ваше впечатление? как правда, как я, как по себе, по своей вере, и как и давно это сам тоже это какой-то верой. Правда. Скажи, що то ви зараз відчуваєте після того інтерв'ю? Ви як, наче знаменитість місцева? Я думаю, що я тако незаслужено став знаменитістю. А я думаю, може якась карма проявилась почасти. Я мріяв бути знаменитістю насправді. Я мріяв, що я буду багато грошей, багато буде в мене дівчат, машин. Але як я побачив, що в мене нічого не стало, я став жити в храмі. Мені немає ні грошей, хожу в простинях. Але все ж таки став знаменитістю, мене знімають камери, мене беруть інтерв'ю. Ну добре. Харі Кришна. Наразі це все. З вами був Анаді і місцеві новини міста Шостки. Петро, ну як зняв, нормально? Я теж думаю, нормально. Ти поїхав. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare, Krishna Krishna, Здрасте. Как вам фестиваль? Интересно?
можно у вас интервью маленькое взять? Мы просто будем маленькое видео там снимать для тура. Ну, потом как бы, может, в Ютубе выложим. Видео есть чего снять. А как вот вам вообще впечатление? Отлично, заводящие вообще. Молодцы. Что-то про Кришну слышали раньше? Прям все внутри. Что-то слышали про Кришну раньше? Да, конечно, Да? слышала. Да. Физкультуру это слышала, читала. Читаю. Но только в этом, в интернете. Хорошо. А теперь уже я буду читать вот. Да. Подарочек. Спасибо. Спасибо и вам. Будем еще к вам приезжать. Приезжайте. Харе Кришна. Здрасте. Як у вас враження? Нормально. Настрій підіймає? Хлеб не надо, чтоб хлеба не хотелось, смотрите, зрелище. Чтоб хлеба не хотелось. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама. Такого еще не видела. Харе Кришна, Возьми. Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Прикольно. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama.
4. Prabhupada! Prabhupada! Спасибо большое всем, кто самого выставил. До свидания. Ну все, вы уже с нами едете? Нет, Нет? мы дальше Мы дальше в Глухов едем. Теперь будете каждую неделю надо танцевать. Теперь надо каждую неделю выходить петь Хари Кришна. еще приедете? Ну через год, наверное. через год. У вас есть адреса? Приезжайте. Но через год мы у вас... Надо, чтобы одна на гармошке играла, одна на барабане и одна на А у каратал. нас нет ни гармошки, ни барабана. И клава... Сфоткаться мне. Конечно. Все. Становитесь. Там Адар Сфарупен самый красивый.